Сегодня у нас влог, мы идем на речку, но мы идем очень долго. Мы идем гулять, потому что, ребят, надо на машине всегда ездить на речку. Да, потому что речка очень далеко. Мы идем первый раз сами, без родителей, без никого. Нас отправили на речку. Арина хочет, чтобы мы пошли. Перевернулись и пошли на другую речку. Мы уже видели верблюдов. Но они, ребят, очень сильно плюются и очень плюются. Смотрите, мы взяли еще маленьких. Да, потому что... С нами было еще 2 мальчика, но они ушли. Да, это мой один брат. А второй друг. Да, второй друг. Смотрите, мы идем. Я его что? В степи идем. Мы в степи идем? Ну, можно сказать так. Он человек. Видишь? В степи всегда есть баран, скажите, ребят. Бывает. Кстати, подписывайтесь на канал. У Азали должно уже быть сколько? Много. Очень много подписчиков, так что быстро подписывайтесь. И также не забывайте про канал Тимка. Да? Как твой канал называется? Ну ладно, я бы пропиарила твой канал, и у тебя, может быть, были бы просмотры. И, ребят, кто подпишется на Азалю в ТикТоке, тот, знаете что, получит пиар от нее. Да, пиар. Вот там за деревья. Идем. Смотрите на наши тени. Тут можно фоткаться, очень красиво. Небо. Родители, всем привет. Да, между деревьями. Кстати, у меня есть второй канал, я снимаю про свой любимый сериал. Я оставлю ссылку в описании. Да? У тебя есть второй канал? Да. Я там снимаю только про свой сериал. И, пожалуйста, ребят, не забывайте про канал, пожалуйста, можно сказать. Короче, ребят, я хочу, чтобы вы подписались на нашу маму Муслима Джумаева. Это просто напишите по-русски Муслима Джумаева и все. Я вам оставлю ссылочку в описании, не переживайте. Мой канал. Инна есть. Скоро подойдем к речке, ребята. Скоро. И сейчас Ветер. несколько минут мы с вами увидимся. Ветер уже немного сильнее становится, мне кажется. Мы видели верблюдов, на обратном пути мы вам обязательно их покажем. Мы уже скоро подойдем к речке. И когда мы подойдем, мы обязательно снимем. Я уже снимала влог от почты до речки. Смотрите, заходите на мой канал и смотрите. Правда? Да. В общем, ребята, пожалуйста, подписывайтесь на Азаль, чтобы у нее наконец-то вышло 100 тысяч подписчиков. 100 тысяч, конечно. Я всего лишь недавно снимаю канал, поэтому не думаю, что у меня сразу 100 тысяч будет. Короче, ребят, а у тебя есть аватарка вообще? Да, аватарку поставила? Конечно. Короче, Арина ребят, молчит. Очень. Да, Арина говорит. Короче, ребят, идет. Саян идет. Пожалуйста, подпишитесь на Азаль, чтобы она мне не доставала. Эй, я что, доставала, что ли? Тимур идет. Тимур идет. Короче, вот там идти, все. Вот. Мы все идем. Тимур залезает на дерево. Повторяю, они... Кстати, ребят, утрем вышла песня «Подонок». А я что слушаю? Они все четвером, мои троюродные братья и сестры. А этот... Дядя! Вот и Саянчик. Мы уже почти подошли. Все идем всей толпой. Почему ты еще со мной? Ошибался. Юлия Гавриловна, поздравляю тебя с прошедшим. У нее... И Даниил вообще крутой. Он 1000 мишек подарил. Капец, вся кухня завалена. Посмотрите, как долго мы идем. Посмотрите, какая степь. Небо какое крутое. Небо прекрасное просто. Ребят, не забывайте то, что у нас Наш 10. сегодняшний вид, сумочка. Смотрите на наш вид сегодняшний. И шлепки к этому красивому виду. Но они очень красиво смотрятся, мне кажется. Кстати, ребят, шлепки потом нам будет неудобно и жарко. Короче, ребят, кстати, вы знали то, что мы будем, может, так мало мочить ножки? Ребята, я же сказала, что буду выкладывать в этот канал все, что происходит в моей жизни. Вот я выкладываю. Смотрите назад. Я сдержала свое обещание. Да, красота просто. Уже там не видно, ребят. Да. И на этом фоне обязательно надо фоткаться, ребята. Посмотрите, это как будто лес. Арина, ты вспомнила? Короче, ребята, смотрите, какой лес. Прям как лес. Вот где-то за этим лесом есть Так только камера речечка. иногда выключается, так что, пожалуйста, не хейтите Азалю. У меня она не выключается. А тебе не выключается? Нет. Ошибался, вот ты со мной. Скажи этих. Слышали песню «Подонок»? Если не слышали, то переходите и слушайте.
Идем, посмотрите. Просто посмотрите. Лошадь! Лошадь! Вон! Стойте, стойте. Лошадь. Да, очень опасно. Она может очень за тобой побежать, поэтому надо быть аккуратными. Там лошадь. Теперь думаем, вернуться ли обратно из-за лошади. А, вот вам речка, посмотрите. Болото небольшое. Вон, что-то там есть. Алгат, иди сюда. Ладно, может она уйдет сейчас. Или мы пройдем вот так обходом. Нет, мы не пойдем. Может, обходом? А где вообще эта речка? Там, за вот этими деревьями большими. Фига. Лошадь уходит. Да, вот так пройдем, вот так. Ничего, главное не бежать и все. Она ручная. Конечно, Ее ручная. кто-то оставил. Если ручная, то воспитанная. Так, выключи музыку. Они откуда сейчас скачут? Они, по-моему, там скачут. Надо быть очень Она, аккуратными. походу, одна нас заметила. Талгат, иди сюда. Лошади. Все, мы практически прошли, они уже ничего нам не сделают, это логически. Все, мы прошли от лошадей. Ага, только орел появился. Все на месте? Ой, орел нам ничего не сделает. Да? Слушайте, байк. Если он полетит в другую сторону, то ничего не сделает. Слушайте, байк. Чуть-чуть. Смотрите, возле этих деревьев уже речка. Там что-то плавает. Уже. Ну, я говорю, слышите мотор? Вот, Арина. Вот. Че вот? Вон уж пахнет речкой, думай. Снимаешь видео? Да. уже пахнет. Речкой пахнет, но мы так долго идем ради речки, чтобы помочить ноги. Блин, там все купальники взять. Ребят, там что-то еще плавает? Блин, ребят, на эту речку. И ты просишь тоже. Проблема. Куда идти дальше? Здесь две тропинки. Идем сюда, если там стоит палатка, значит там и речка. Куда туда? Идите. Ну, знаете, что лошади они не только... Кажется, нашли. Вау! Это красота! Мы не сюда прибежали. Тут очень красиво. Захватывают остров. Очень красиво. Идемте, идемте, идемте. Бойтесь. Ура! Все, дошли до этого. Здесь плавали. И там дальше. А? Что, сюда пойдем или будем еще идти? Давайте попробуем еще немножко подойти. Давайте отсюда. Нет, отсюда не хочется. К речке. Смотрите, где мы идем. Просто рай, самурай. Кстати, ты не знаешь, что такие львы? Мы были вон там и все заблудились. Смотрите на мою руку вообще. Пошлите лучше домой, мне страшно. Смотри на мою руку. Так, мы пошли домой, скажи, речка до добра не доведет. Домой. Короче, мы заблудились, мы не знаем, куда идти. Мы вышли вроде отсюда, а идти нам туда. Или туда. Вы вообще забыли. Смотри. Я уже не помню дорогу. Мы вот видим эту речку. Ну, не можем понять, куда нам идти обратно. Короче, мы забыли с Тимуром дорогу, которую мы только с Тимуром мы хотим домой, но мы... Нам очень холодно. Короче, ребята, летом холодно. А мы заблудились. Все, уже вечереет, и нам нужно срочно пойти домой. Вообще идти. Да, мы не знаем. Ребят, поставьте лайк. Да, вы, наверное, скажете, у вас есть телефон, и мой разряжен, а это камера. Через нее нельзя позвонить. Ребят. А у них нет телефонов, они оставили дома. Да у меня вообще телефона нет. У меня есть телефон, только он... И у меня очень сильно болит эта рука. А у меня телефон Меня либо какое-то существо укусило, либо я покорябалась. Типа это... Ребят, короче, у меня еще телефон разряжен. У нее в сумке мой телефон. Мы думали то, что, ну, типа, думали то, что мы заблудимся такой... Я сейчас упаду с этого обрыва, ёпарасоте. Да, очень сильно. Мы вон в том лесу просто все заблудились. Давайте лучше домой пойдем. Здесь и люди, но все равно. Можно пойдем. Ребят, нам очень было страшно, когда лох. В этом лесу очень опасно, наверное, ходить. Да, лошади, это пипец. Я хочу домой, но Азаль меня не пускает одной. Да, я и не пускаю. Там лошади, верблюды, это очень опасно. Да, еще плевательные люблю. Все, мы идем. Там как
очень сильно поранен. Талгат еще в трусах и пошел. И надо было ему еще ткать шорты. Да. Он в трусах пошел, потому что, ну, одевать его... Знаете, что самое большое успокаивает? Что у нас большое количество детей. Да, а еще Если бы было 2-3, да, и Ильгам, и Арсен тоже с нами были, это было бы просто. А ну они ушли гулять и даже не знают, что мы заблудились. Но у меня вот это реально очень сильно болит. Тут 2 пути, и кажется, кто-то разделится. Да. Потому что... Нет, разделяться вообще нельзя. Бабуля говорит... Ребята, вообще чуть не заплакала. Это полный капец. И вы, наверное, напишите, о, что вы врете? Вот что вы врете? Ну, ребят, Реально, смотрите. смотрите, это полный лес. Мы не около дома. Покажи, там вообще нет... Саля! Грохнулась. Ребята! Азалия, Боже мой. Конечно, грохнулась. Что мне еще лучше сделать? внизу идти. Ой, а то отсюда можно... Нет, внизу вот эти летают. А тут их меньше. Ладно, пофиг, смотрите, вся юбка запачкалась. Ребята, если мы кого-то найдем, туда. А я делаю типа ножики. Сюда прижали. Да. А там вообще не знаю что. Я сейчас приду, я посмотрю просто, что там, и все. Да не бойтесь, я выйду в эту сторону, поэтому мы встретимся, если вы пойдете. Так что не переживайте. Ты иди. Тимур, ты иди с ними. В общем, ребята, мы разделились. Азаля, только, пожалуйста, выйди. Она мне дала камеру, я у нее попросила, потому что, чтобы, ну, снимать, она уже неинтересно, а мы реально идем с мелкими, и вот Тимур плачет, что он с Азалей не пошел, нам очень страшно. Пошлите туда. Вот, ребят, вы смотрите, Азаля вообще куда-то далеко ушла, и мне очень-очень страшно. Только он туалетом, как Харли Квинн. Короче, ребята, это страшно. Уже темнеет. Конечно, небо такое яркое, но все еще темнеет. Так что давайте, ребят, подписывайтесь на канал, а мы к вам вернемся. В общем, ребят, вот. Блин, это полный капец. Мы полчаса здесь идем. Это ровно полчаса. Я специально... Нет, не полчаса, а час. Уже час как. Ребят, лучше мы вошли электричку около дома, который... Ребят, здесь, короче, нету машки, конечно, но очень много. Тимур! Мимка! Ребят, это страшно. Идемте к Азале. И пошлите в другую сторону. Вон они там. Азаля! Побежали, ребят. Просто пипец, сейчас мы добежим. Ай, мне что-то зашло. Ребят, не зажали, короче, колючку. Короче, мне зашла колючка. Я не могу сейчас бежать. Да, мы знаем то, что здесь очень много всяких страховка. Мы бежим быстрее. Аккуратно бежим. Потому что очень много что-то. Очень-очень страшно. Быстро. Они где? Тимур! Блин, ребята, мы теряем их. Ай, меня уже что-то покусала. Мне очень холодно. Кому холодно? Мне очень холодно. Это, ребята, такие... Фу, это очень страшно. На каникулах, на летние мы не можем, короче, найти Азалию и Тимура. Мы боимся очень сильно. Тимур, еще одна, кстати, раз. Бросим. Мы здесь! Ай, ребят, мы добежим